Привет, друзья! Сегодня выбрался в горы Таджикистана. Экскурсия называется «Патру каскадник водопадов». Я постараюсь все заснять, смонтировать видео, наложить какую-нибудь прекрасную музыку, и мы вместе всем этим будем любоваться. Оставайтесь на канале. Это начало года огненной лошади. И вот я тут в путешествии по горам Таджикистана встретил вот таких вот лошадок.